друзья. Решил такое небольшое видео записать. Недавно общался с заказчицей. Кто следит за каналом, видел, были у меня изделия, связанные с камином. Так вот, заказчица прислала видео, показала, как изделие смотрится на самом камине. Вот хочу сейчас показать видео это, как говорится, поделиться радостью. Заказчица очень довольна, все ей нравится. Ну вот сейчас покажу. Ну вот такое, друзья, видео небольшое получилось. Ну что, кому понравилось, ставим палец вверх, подписываемся на канал. Дальше будет еще интереснее. Всем добра, удачи, пока-пока.